Можно ли знать, еще вас повязали с Путашиной и Сым Чудовым? Ну, меня пригласили сюда несколько лет назад, мои друзья Потапские. Знаете, это было теплое утро, я не помню, какое лето или осень, но это было настолько внутреннее тепло, и а, я познакомился с да, этим. Можно... Да, и я посмотрел на эту природу, и я понял, и что, и что моя, жизнь и проходит не там, где нужно Вам там там. тоже да, подобает? Да, да. Мне очень это все нравится. И ну, не только, только потому, что здесь природа. Украина вся очень красивая. Но я Ну, я же живу в Киеве, где очень много всякой политической информации. не всегда Честно я всегда хорошая. Здесь я просто увидел, что когда люди хотят, они на своей земле могут очень жить.